духоте, на жаре, я сидел под окном, разговаривал с местным приблудным котом. Видишь, эта жара на по башке молотком, очевидно, на днях будет дождь, вон как парит. Кот сидел и глазами просил молока. Грусть моя очевиднее так велика, что несу ее, будто бы знамя полка. И в руках моих явная дрожь или память. Опять нет моей гитары, да? Спасибо много. Смотри, как в этом городе темно, и лишь трамвай по улице Каяни меня несет к печали окаянной. Я смотрю в трамвайное окно, а за окном в прозрачной полутьме проносятся базарные соседки на старой остановочной беседке. Бездомный приготовился к зиме, вот и зима. Сквозь облако видна, и здесь не снег, все больше дождь да слякоть. Пообещай мне, что не будешь плакать, и долго не останешься одна. А вдоль дорог печальные провода, и ровно год, как вдруг не стало папы, и я в трамвае словно по этапу отсюда уезжаю навсегда. А ты живи слепой молве назло, как будто ничего и не случилось, и остальные пусть проявят милость и думают, что мне не повезло. Ты всех обманешь радостью слепой, как я обманывал своей надеждой. Так пусть все здесь останется как прежде. Кому-то в путь, кому-то на покой,